Меня бросил человек, которого я любил. Что мне делать? Для начала перестать ныть. Тебя не предали, тебя освободили. Ты держался за того, кто держал тебя лишь наполовину. Поэтому и больно. Рвется не сердце, рвется твоя зависимость. Ты плачешь не о человеке, а о разрушенной иллюзии будущего. Но если кто-то смог уйти, это значит, он не был твоей силой. Он был твоим слабым местом. Падение – это не конец. Это момент, когда ты должен восстать из пепла. Не ищи, как вернуть то, что не держится. Ищи, как вернуть себя. Поднимайся и стань тем, кто больше не падает, когда кто-то уходит.